Как мне кажется, каждый лидер мнения должен высказаться. Сколько осталось татар. Хотелось бы выразить огромную благодарность Алину Загитову от штаба татарской молодежи. Самовар. Добрый день, дорогие друзья! Меня зовут Айгуль, и я новый ведущий рубрики «Самовар». Сегодня мы обсудим все главные татарские новости прошедшей недели. Неделя была очень насыщенная, все начали обсуждать предстоящую перепись населения. Напомню вам, что она состоится с 1 апреля по 30. Как мне кажется, каждый лидер мнения должен высказаться и проинформировать свою аудиторию о предстоящей переписи населения. Ведь это единственное на данный момент мероприятие, на котором мы можем узнать, сколько осталось татар. Дорогие друзья, давайте начнем призывать своих близких, родных, друзей участвовать в переписи 2021. Штаб татарской молодежи будет освещать данную тему в будущих своих роликах. Самовар. Итак, мы переходим к следующей новости. Она вас очень обрадует. Дело в том, что штаб Татар Москвы выпустил календарь на татарском языке, который вы можете скачать в наших социальных сетях. Хотелось бы выразить огромную благодарность штабу Татар Москвы за раздачу этих календарей и в целом за их благотворительную деятельность. Самовар. Переходим к заключительной новости. Алина Загитова признана лучшей ведущей прошедшего 2020 года. В том году татарская спортсменка начала свою телевизионную деятельность в качестве ведущей телешоу «Ледниковый период» на Первом канале. Хотим поздравить нашу землячку Алину Загитову от штаба татарской молодежи за ее выдающиеся результаты в фигурном катании и в качестве ведущей. Самовар. А вас, дорогие друзья, благодарим за просмотр. Не забывайте следить за нами в социальных сетях. Ставьте лайк, оставляйте комментарии и всего хорошего. Пока!